Здравствуйте, уважаемые зрители канала! Сегодня мы предлагаем вашему вниманию новый выпуск на тему «Назинская трагедия. Чем закончился в СССР эксперимент с оставленными на необитаемом острове заключенными?». События, случившиеся в 1933 году в СССР, больше похожи на историю из фильма ужасов. Но это не фантастика, а самая настоящая катастрофа. Одно из страшнейших происшествий, случившихся в советское время. Тогда больше 6000 человек были отправлены на маленький остров без средств к существованию, где не было ни жилья, ни еды, ни каких-то самых простых инструментов. Туда сослали преступников, но были и так называемые деклассированные элементы, то есть нищие, бродяги, раскулаченные и те, кто попал на остров совершенно незаслуженно, случайно. Для большей части этих людей остров Назино стал не только местом заключения, но и местом самой ужасной смерти, которую только можно представить. Переселенцы испытали болезни, голод, и каждый рисковал быть съеденным заживо. Паспортная система вводилась в Советском Союзе с начала 30-х годов. Особый отдел, паспортно-визовая служба, занимался очисткой городов и рабочих поселков от лиц, которые не занимались общественно полезной работой, от уголовных, кулацких и других антисоциальных элементов. В то время сотни и тысячи людей были пойманы в городах и отправлены в спецпоселения для раскулаченных. Просто останавливали, спрашивали паспорта, если документа при себе не было, сразу сажали в воронок и прощай свобода. Власти оправдывали это планом по заселению, который придумал Генрих Егода, бывший тогда главой ГПУ, а Сталин этот план одобрил. В Кремле собирались за 5 лет увеличить жителей Сибири до 5 миллионов. В течение 1933 года планировалось отправить в Сибирь порядка 2 миллионов человек, чтобы эти малонаселенные регионы хоть как-то заселить людьми. Все эти чистки больше были похожими на массовые облавы, людей задерживали без разбора, брали и тех, кто имел с собой документы. Сотрудники паспортно-визовой службы не затрудняли себя оперативной работой, не спрашивали про обстоятельства, не выясняли личности. Просто свозили людей к железнодорожным эшелонам и этапам гнали в Сибирь. Там уже и разберутся, кто есть кто. Но и там никому особо дела не было до личностей ссыльных. Тем более, что на такое количество заключенных эти места были совсем не рассчитаны и не подготовлены. Жертвами этих облав становились не только элементы, но и вполне приличные люди. Например, по воспоминаниям жительницы деревни Назино Феофилы Былиной, в чьей избе в то время организовали заезжий двор, среди ссыльных были студенты, рабочие и даже дети. Как-то Феофила спросила у одного из парней, как же он попал в Сибирь. Тот ответил: учился в университете в Москве. В выходные пошел в гости к тете-москвичке. Дошел до ее двери, постучался, но не успела тетка открыть, как меня схватили. Я был арестован как не имеющий при себе паспорта. И таких несправедливостей было очень много. Ученик слесаря Григорий был арестован, когда ехал по путевке на лечение в столицу. Московский шофер Владимир, оставив дома документы и рассчитывая вернуться через 5 минут, побежал в магазин за сигаретами и не вернулся. На Назинском острове очутились 2 брата, сыновья прокурора из Томска. Правда, им повезло, отец нашел их и вернул домой. Мария из Мурома приехала в Москву, чтобы купить костюм своему мужу, но попала в облаву. Среди поселенцев Назино было много женщин, в том числе и беременных. Тем не менее, вместе с нарушителями паспортного режима и случайными прохожими в сибирскую тайгу отправились преступники и уголовники. И когда началась там битва за выживание, этот факт сыграл главную роль. В мае 1933 года 2 эшелона ссыльных были доставлены в Сибирь. Конечной остановкой стала штрафная Александро-Ваховская комендатура. Прибытие такого большого количества переселенцев там вообще не ждали. Они получали телеграмму, в которой сообщалось, что приедут заключенные. Однако у чиновников комендатуры не было ни продовольствия, ни жилья для этих людей. Это они и сообщили в ответной телеграмме, на что им вернулся короткий ответ из Новосибирска: 3000 отбыли в ваше распоряжение, через неделю встречайте еще 3. Посовещавшись в Александровском, решили так: отправим этих зэков на маленький остров, который находится посреди Оби, там, где впадает в нее речка Назинская. Ведь лагеря для них нет, как содержать-то? А этот остров находился прямо посреди реки, сбежать с него невозможно, так как со всех сторон расстояние до берега больше километра. Кто-то из местных руководителей цинично сказал в ответ на вопрос, чем зэки будут там питаться. Пусть пасутся. До Назинского острова доехали не все прибывшие в поездах. Первые смерти случились еще во время переправы на барже.
Там не хватало места, зэков собрали в кучи, а рецидивисты избивали обычных безобидных людей, отбирая у них последнюю еду. Во время высадки из барж вытащили 40 тел. Их не стали сразу закапывать, свалив в кучу. В течение нескольких часов 8 человек все же очнулись, придя в себя. Людям, которых и задерживали во время облав, не дали даже собрать вещи. Они попали на остров в том, в чем их поймали. В весенней одежде, были даже такие, кто лишился обуви, ходил босиком. Первый день был погожим, но потом, как это бывает в мае, началось похолодание. Однако у людей не оказалось никакого убежища. Переселенцы сильно хотели есть, они мерзли, бродили по острову в надежде хоть немного согреться. Некоторые жгли костры. Случалось, что, разомлев от тепла, засыпали и падали в кострища, а потом от ожогов погибали. Однако самым страшным было то, что в первый день никакого продовольствия не было. Только на 4-й или 5-й день доставили продукты. До того времени люди в буквальном смысле паслись, ели гнилушки, мох, траву. В первый завоз раздали ржаную муку, чтобы ссыльные сами приготовили для себя какую-нибудь выпечку. Возле пункта раздачи поначалу было такое столпотворение, что охранники стали стрелять по заключенным. Уже не в силах тратить время на выпечку, изголодавшиеся переселенцы бегали к реке и разводили болтушки. Были и такие, кто в торопях ел сухую муку. Они давились, и даже некоторые погибли от удушья. Посуду заключенным не выдали. Муку они брали в шапки, в рукава пиджаков и штанины брюк. А болтушка, сделанная из речной воды и муки последнего сорта, вызывала не насыщение, а заворот кишок. На 6 тысяч человек оставили только 3 палатки для больных и сильно слабых людей, и еще одну, в которой какое-то время после прибытия продовольственной баржи раздавали скудное питание. Паёк состоял из 500 граммов хлеба, 32 граммов крупы, щепотки соли и 13 граммов сахара. Но потом снова оставили только низкокачественную муку, чтобы зэки сами делали себе хлеб. Но никаких приспособлений и посуды для приготовления хоть какой-то пищи ссыльным так и не дали. Заключенные были вынуждены выживать в полном отсутствии обеспечения и пищи. Это усугублялось суровой погодой Сибири и большим количеством кровососущих насекомых. Все-таки здесь была тайга. Длительный переезд сильно истощил большинство переселенцев, и вскоре многие заболели сыпным тифом. Система питания поменялась, людей поделили на бригады, выбрав в каждой бригадира, который приходил в палатку за общей пайкой. Но скудное питание все чаще и чаще оказывалось в руках уголовников, отбиравших еду у тех, кто был послабее. Преступники сколотились в несколько банд, стали делить территорию острова на сферы влияния и забирать трофеи. Бандиты вели настоящую охоту на остальных переселенцев. Они отбирали одежду, питание, даже выдергивали у людей золотые коронки. За 1 золотой зуб охранники могли дать газетные листы на самокрутки и коробок спичек, а на 2 зуба или пальто давали полбулки хлеба или пачку махорки. Умерших сначала пытались хоронить, но в скором времени стало совсем не до этого. А потом началось поедание человеческого мяса. Сначала такое делали редко, но через пару месяцев каннибализм принял угрожающие размеры. Руководство комендатуры боялось появляться на острове. Они знали про массовые убийства, знали про пожирание зэками друг друга, но пустили все на самотек. Изредка приплывала баржа, чтобы погрузить трупы и увезти, но потом перестали это делать, так как в день умирали по 50-70 человек. Наиболее сильные уголовники держали в ужасе всех остальных. В документах сохранилась стенограмма допроса одного из каннибалов, которого смогли взять на месте преступления с поличным. Вот что он говорил. «Вы правда ели человеческое мясо?» «Не, неправда. Я ел только печенку и сердце. Расскажите, как вы это делали?» «Очень просто, как шашлык делают. Из прутиков делал шампурчики, нарезал кусочками, нанизывал на шампурчики, поджаривал на костерке. А у каких людей вы добывали себе мясо? У живых или у мертвых?» «Зачем же у мертвых? Это ж падаль. Я выбирал таких, которые уже не живые, но еще и не мертвые. Видно же, что доходит. Через день-два все равно дуба даст. Так ему же легче умереть будет». Вышеупомянутая Феофила Былина рассказала о том, как у нее какое-то время жила поселенка с острова Людоедов. У нее там отрезали икры, зажарили их и съели. Женщине было 40 лет, она выжила только чудом. Феофила очень удивилась, узнав, что поселенке было всего 40 лет, но выглядела эта бедная женщина древней старухой. У нее постоянно мерзли ноги, которые она обматывала тряпками, чтобы хоть чуть-чуть согреть. По словам Феофилы, людоеды добрались и до начальства.
Рассказывали, что накануне разбирательства с женой начальника ей отрезали груди дошедшие до людоедства заключенные, и она сошла с ума. Жертвами каннибалов часто были женщины и дети. Вера Панова, которая была падчерицей одного из выживших сосланных, пересказывала, что ей говорил отец про то страшное время. В лагере копали землянки, и выходить из них и девушкам, и детям было опасно. Женщинам отрезали груди, подростков и малышей воровали, чтобы съесть. Голод, насекомые, холод, болезни и страх. На острове смертность росла день изо дня. Из разлагающихся трупов ко всему добавилась еще и дизентерия. Начальство приняло решение эвакуировать тех, кто еще остался более-менее здоровым и сильным. Их на барже отвозили за 100 километров от острова и опять без каких-либо инструментов и питания высаживали на берег, чтобы те осваивали тайгу. Эксперимент с заключенными продлился всего 4 месяца. Они прибыли на остров в мае, а в августе завершилась эвакуация. Все остальные, кто не уехал, погибли на этом острове. Из 6000 человек, по самым приблизительным подсчетам, выжили только 2200. Многие из них умерли в первые несколько лет после пребывания на острове от последствий перенесенного кошмара. Чиновники из Александровского и из Сиблага, поняв, что они сотворили, попытались все замять. Они решили, что инцидент не должен выйти за пределы местных партийных органов. И про эту трагедию, наверное, никто бы никогда не узнал, если бы не вмешался в это дело Василий Величко, инструктор Нарымского окружного комитета партии. Именно он в июле 1933 года стал расследовать, по какой причине чиновники поселили на маленьком острове так много людей. Величко опрашивал всех, кто был причастен к организации этого лагеря смертников, и записал показания местных жителей. По итогу инструктор составил доклад и отправил по 3 адресатам, среди которых было имя Сталина. Московские чиновники были в шоке. В сентябре этот вопрос был поднят на заседании Политбюро. Назначили специальную комиссию, которая поехала в Сибирь разбираться, почему погибло столько народа. Вся информация, которую изложил Величко, полностью подтвердилась. В связи с этим результаты расследования сразу же засекретили, а программу массовой депортации на освоение Сибири свернули, пометив ее как эксперимент опасный и асоциальный. Люди, которые живут в селе Назино, стараются, чтобы память об этой жуткой трагедии жила. На пожертвование в селе построили церковь, которую посвятили памяти невинных жертв лагерей. На острове в 1990-е годы поставили поклонный крест, и каждый год в июне туда несли цветы. Правда, в начале нулевых этот крест смыло наводнением. В наше время злосчастный остров то и дело заливают воды Оби. Может быть, скоро он совсем исчезнет среди реки. Но в памяти остров людоедов останется навсегда, как одна из ужасных страниц истории нашей страны. Для того, чтобы посмотреть и узнать еще больше интересных фактов неизвестной истории России, подпишись на канал и поставь лайк. Мы постараемся донести до каждого зрителя настоящую неизвестную историю России.